Всем хай! С вами я, Goodbay. Сегодня, как вы видите, у меня бутылка. Что мы будем с этой бутылкой делать? А я не знаю. Может делать water. Может мы будем делать просто кидать? И ловить одной рукой? Не, это чуть не то. Может мы будем вот так вот делать? И она должна встать? Но она не встанет. А может будем делать Water Bottle Flip Challenge? А это мне по рукам. Сегодня у нас будет Water Bottle Flip Challenge. Вот. Мотор. Никак нет. Ребят, никто не дергал ниткой, никто, она сама встала. Встала! Извините, что музыку не могу наложить, потому что я не занимаюсь фотошопом. Ну и вот. Сейчас попробуем вот так вот сделать. Со спины, давай. Встала? Встала? У меня никогда не получится. Это я вам гарантирую. Когда она встанет у меня? Ребят, если что, видео будут выходить. Я буду снимать в 17. Уже 17:35. Уже время 17:37. Покажу. 17:37. Но я не знаю, может я чуть-чуть опоздал, а может нет. Там все равно дядя. Ну ладно. Давайте еще раз. Она вот так устала или вот так? Ой! Короче, ребята, у меня миссия никогда не получится выполнить. Давайте попробуем теперь. Нет, давайте, знаете, как попробуем? Раз, два. Я, короче, придумал. Берем, делаем так. Встала! Надеюсь, вентилятор не сломан. Ладно, вентилятор, главное, бутылка. Давайте еще раз. Нет. Да какого? Короче, ребят, последний страйк. На закрытые глазами. Это прям... Ребят, я смотрела на потолок. Кинул, и я услышал, то, что она... А не то, что так вот. Вот это вот все. Хватит камер. Ты не слышал? Это вот. Я услышал точно четкое вот это.
Там фанаты гуляют. Хочу. Фанаты? Вон они там. Конечно, вот видите этот гараж? Гараж, где коричневый гараж. Там фанаты гуляют. А я тоже фанат. Так что, ребята, да. Нет, она не стоит. Ладно, давайте последний раз. Тогда она встанет. Почти. Там наушники валяются, ну ничего. Она почти встала. Да. Она Упала. там. Да. Ай. Кость. Давай ты будешь с закрытыми глазами. Вот. Вот ты будешь с закрытыми глазами и будешь говорить, встала она или нет. Она встала, ребят. Я вот так вот делала, Лизу не слушала моего оператора. И... Пока всем. Пока всем. Пока всем. Пока всем.